Костер. Крутяк. Вот это вот костер. Ой, мама! Это искры прям вверх полетели так эпично. Как? Эпично. Блин, что за слова такие? Ну не бойся, это не мат. Нет, я ж знаю, что такое мат, а что такое. Эпик. Девушка, отойди, ничего не видно. Ну так видно, а на камере не видно.